утро, опять в шапке. У нас сегодня -3. Так тепло, можно было и не надевать шапку. Вчера вечером я смотрю в окно, а там такой туман, что не видно и вообще ничего. Сейчас стало получше. Что такое? Что-то услышала странно. Сейчас стало получше, но все равно как бы небольшой туман присутствует, и в воздухе запах горелого пластика, не знаю, или теплого, нагретого. Блин, обожаю этот запах. Раньше были эти плойки для волос, выпрямители, и как бы я специально их включала, чтобы был такой запах. Мне прям нравится. Я иду на работу приду, расскажу дальше. Так, я уже пришла в кабинет. Мы будем общаться, пока я разбираю сумку. Влажные полотенчики, которые вчера купили в Fix Price. Ими очень удобно протирать поверхности. Вот именно от пыли, от всего такого. Но я все равно дополнительно пшикаю всегда спиртом, потому что, ну, как бы антисептиком, чтобы точно как бы все поверхности мы нормально обработали. Вот. Так, что еще? Я просто на планшете сразу включила то, что мы будем смотреть. Сегодня у меня течет из носа. С улицы пришла, хотя вроде там не холодно, ничего не должно было замерзнуть, но все равно влажность имеет место быть. По дороге увидела свою бывшую клиентку. Она ко мне перестала ходить, не знаю почему. Может, просто перестала делать ногти, может, ушла к другому мастеру. Каждый раз их вижу, такая думаю, приветики, что как там нового? Как дела? Я почему-то не обижаюсь. Если просто клиентки уходят к другому мастеру, я не обижаюсь. Если мои родные девчули куда-то уходят, это да, это уже как-то неприятно. Хотя и там вроде клиентки одни и те же. Но кому-то я привязываюсь просто больше, кому-то меньше. Так, я что-то не заметила ваших комментариев по поводу стены розовой. Поэтому напоминаю, мне нужны предложения, что можно сделать с вот этой стеной, чтобы не было так печально. Так, у нас с вами сегодня уборка в кабинете. Снова я заметила, что я жестко чихаю и сопливлю, когда я нахожусь в пыли. Поэтому нужно будет все прибрать опять, все везде вытереть, помыть полы, вот это вот все дело. Ну, кроме этой пулку я чисто поверхностно протру. Вот. И потом домой. Надо в магазин будет забежать. Потом домой готовить. И еще один разговорный видосик хочу снять. Буду вязание. Тоже не касается ногтей абсолютно. Касается просто попизделок. С девочкой за час 55, по-моему, мы сделали ей ногти. Френч долго, но мы не торопимся. И она не на работу, и у меня дальше нет людей, поэтому спокойненько сидели. Я не скоростной мастер, я бы, конечно, хотела делать ногти за час, кто бы не хотел, но не получается. Я хотя проходила обучение по скорости, но не всегда получается. Иногда я сама специально сижу, размусоливаю, чтобы было как-то побольше времени. Сейчас у меня инструменты моются, потом их надо будет просушить туда-сюда, и вот буду убирать кабинет. Уже, получается, прибралась в кабинете, все пыль протерла, помыла полы и выкрасила гели и наклеила наклейки, ну то есть на типсы с нумерацией, с названием. А вот что-то, знаете, раньше так мне нравилось делать эти выкраски, делать что-то новое, все туда пихать, классно, здорово. А сейчас что-то как-то я так откладываю это. Я почти весь гель использовала на Новый год блестящий, и его даже не выкрашивала. Сейчас мало блесток делаю, сейчас в основном нюд или цветные с рисунками. Поэтому
поэтому лучше выкрасить, чтобы люди видели. И, может, там глаз упадет, понравится и все такое. Я покажу новые гели, тоже на типсах. Сейчас пол там подсохнет. Не хочу тапками, типа, не люблю, когда пол мокрый, ты тапками походишь, а потом это все равно видно. Они хоть и чистые, но все равно не хочется. Сейчас там пол высохнет, все покажу, соберу вещи, возьму мусор, пойду домой. Ну, мусор выброшу. Дома нужно будет приготовить еду и вязать. Потому что я начала второй носок. Я не помню, говорила я или нет, но я один уже связала. Я этим безумно горжусь, потому что никогда не вязала носки, и этот носок мне реально подошел. Типа, попала в размер, но я как бы примеряла, все делала по своей ноге. Хочу мужу тоже связать носочки, только, ну, из подобной пряжи, но чуть больше, чуть свободнее, и надо уже там смотреть по его ноге, как будет. Вот. Короче, я рада. И еще на ВБ мне пришел еще один гель, тоже нюдовый. Потому что, блин, хочу как-то перевести девочек на нюды. Потому что у меня очень часто делают именно дизайны. А мне тяжело физически долго сидеть. Мне нужно вставать, ходить, поэтому нужно быстрее сделать ногти и пойти куда-нибудь походить, хотя бы здесь по салону. И животом уже вытяжку упираюсь. На самом деле он уже такой, ну, приличный относительно того, что у меня было. И рисовать трудно, плюс ребенок пинается, и она пинает меня прям в живот, и это тыкается в вытяжку, и я это чувствую, но, блин, не хочу. Так, на Валберес мне пришел конус для того, чтобы держать пряжу, ну, как бы просто моточек тут надеваешь, все нормально, стоит. Потом пришли спицы 10 миллиметров большие. Нужно посмотреть, какую пряжу можно к этому приурочить. А еще, ну, вот, мне же моталка для пряжи приходила. Ну, тут покажу картинку, как она должна выглядеть. Она пришла немножко мне поломанная, но пофиг, не стала менять, ждать, потому что так долго ждала. Она работает, но главное просто немножко придерживать ее, и все. Хочу перемотать всю свою пряжу в мотки. Вот такие. У меня просто есть маленькие клубочки, есть неудобные вот эти вот вытянутые штуки. Короче, хочу хорошие моточки сделать. Все, чтобы по красоте было. Так, у меня уже подсох пол, сейчас пойду показывать гели. Так, палитра с гелями. Первый гель это Nail Republic, он прозрачный, но так прям натурально смотрится на ногтях, и он с маленьким таким микро золотистым шиммером. Дальше Кирка тоже решила попробовать эту фирму, такой пыльно-розовый, очень тоже круто смотрится, прям такой супер нюд, но плотно. Кстати, вот этим гелем от Анель мы делали сегодня Манix French. Вот этот от Аташи, новый тоже такой бежевый, симпатичный. Не смотрите на мои ногти. Красивый. Вот этот, кстати, раньше он мне так нравился, а сейчас смотрю, он прям скалывается. Типа у девочек, не знаю, может он мягкий, надо будет тест сделать. Так, Кирку я показывала. Вот этот от Nail Republic тоже с блестками, но он такой розовый, и блестки чуть серебристые. Серебро там с золотом, короче, смешано. Они маленькие, но он достаточно тоже прикольно смотрится на ноготочках. По-моему, это все. Да, из новых. Все остальное у меня старенькое. Я думала, короче, что вот эти два будут очень популярны, потому что это цвета, которые меняют свой цвет в ультрафиолете. Ну, то есть на солнышке погулял, и хопа, оно поменяло. Так, второй что-то не поменял свой цвет. Смотрите-ка, не меняет цвет абсолютно. Это очень странно. Ну ладно, хрен с ним. И так тоже смотрится прикольно. Покупала желтый неоновый, я его часто делала. А вот этот вот сливочное масло,
ни хрена не популярно в нашем городе. Никто не знает, что это модно, когда это было модно. Самый непопулярный цвет это вот этот от BSG. Редко делают. Ну и блестки тоже редко делают. Вот эти вот прям блестюшки. Вот этот на Новый год мы делали. Вот этот тоже делали. Он, кстати, на камере прям темнее, чем есть. Ну, вот этот 1000 лет вообще не делали. Ну, короче. Вот. И в эти крана мы подключали свое оборудование. Добрый день. Утро у меня сегодня было абсолютно недобрым. Меня опять разбудила кошка, она опять рыла пол. А у меня с этого начинаются истерики. Сейчас бегу на работу. Это получается, я сегодня проснулась первый раз в 6. Она меня разбудила, а мне к 12 на работу. Мне не надо так рано вставать. Я поплакала, потому что очень хотелось спать. Она мне не давала. Пила чай. Она успокоилась, уснула. Я тоже легла, уснула. Проснулась в 10:30 где-то. Тоже еще поела. И вот сейчас уже бегу на работу. У меня сегодня всего 2 девочки, но они все хорошие. Поэтому я рада, что в этот день с таким пробуждением у меня будут мои хорошие девчата. У нас погода прям хорошая. Ну, то есть солнышко где-то. Правда, там тучи впереди. Надеюсь, они уйдут. И сегодня дома надо будет приготовить еды. Вчера у нас не было воды. Посуду было не помыть. И не приготовить ничего. Поэтому вчера пришла домой. Повязала и спала. А потом мы ездили на день рождения к свекру. А там до 12,5 получается скорость. Километров. Да, километров в час. А тебе сколько надо? 12 это такой, ну, спокойный бег. Типа, я бегу на 10 километров в час вообще, но... Давненько прям. Ну вот, мясо, все в план. Ничего. Все сухое, все сухое. Другая лапочка. Утро. Мы опять куда-то бежим. Это следующий день. У меня сегодня снова 2 девочки. Я упарилась ждать лифт. Сегодня я наконец-то выспалась. Боже мой. Я перенесла девочку с 8 утра на 10. У меня в 10 и в 12 2 девочки. У первой, скорее всего, будет наращивание. Надеюсь, успеем. Но сильно торопиться я не хочу. И париться тоже не хочу. Поэтому посмотрите, что мы сделаем. Одну девочку вот отпилили. Не сказала бы, что это прям что супер-пупер получилось, но как бы главное, ей нравится. Слава богу. Сейчас еще вторая будет.
И все, и домой. Дома ничего не хочу делать. Хочется отдохнуть. Как будто бы я не наотдыхалась в целом за эти каникулы. Вот. У нас снег на улице идет. Кошмар. 300 рублей это за сливки, наверное. Должна быть, потому что русский человек не может не закусить. Ну и все равно это бывает. Чё хорошее. Золото. Я уже вернулась домой. У нас тут кошка. Ну, я показала. Сегодня было 2 девочки. Последнюю я не сняла до, потому что там был какой-то трэш, и мы сразу начали. Там было на правой ручке указательный пальчик поломан. Указательный и средний, самые такие страдающие. Там были отслойки от кутикулы, вот прям, ну, типа, сильно, прям полностью, мне кажется, отслоилась ногтевая пластина. Я не знаю почему, не ногтевая пластина, а там, где, ну, короче, там, где натуральный ноготь, приросший к мясу, там все отслоилось. Держалась чисто на кончике, но мы как бы все починили, укрепили. Дай бог, нормально будет носиться. Я не поняла, кстати, почему. А остальные ногти, то есть безымянный, мизинец и большой, вот прям идеальная носка. То есть ни одной отслойки, ничего. Ну, если бы я думала, что плохо посушили, ну, навряд ли, тогда бы везде были отслойки. Ну, короче, непонятно. Укрепили, сделали легкий дизайн. Но заняло это времени, конечно, много, потому что я минут 20 только снимала покрытие. Это было долго. И я старалась сделать все прям, снять по максимуму и аккуратненько, что без боли, без вот этих вот поломок, еще дополнительных. Вот. Сейчас пришла домой, буду кушать. Посижу с кошкой. Кошка грызет гирлянду. Вот. Что еще хочу? Хочу сегодня закончить носки вязать, потому что я устала что-то вязать одно и то же. Я заметила, мне постоянно нужно что-то новое. То есть, если я вяжу одно и то же, мне становится скучно. А носка 2, соответственно, мы вяжем 2 раз то же самое. Думала, мужу еще носки связать. Но что-то как-то или из другой пряжи надо вязать, или не вязать. Я бы хотела ему какой-нибудь джемпер крутой связать, но для начала надо, ну, потренироваться вязать на спицах регланом. Буся, что ты делаешь? Смотрит календарь. Вот. У него скоро день рождения. Через 2 недели где-то, приблизительно. Я думала, ну, подарить что-то вязаное. Ну, просто маникюр я ему подарить не могу, а вязаные изделия, это было бы что-то, ну, типа, мило, как-то приятно своими руками. Он просто не знает, что он хочет. А так я бы могла ему связать и какое-то время не париться. Потом бы он мне сказал, что он хочет, и я бы это купила. Потому что всякие приблуды для его компьютера стоят дорого, он мне сказал. А так, может, ему понадобится там какой-то инструмент или что-то вроде этого. Рано или поздно его, типа, потом купить. Короче, надо думать, что ему связать. Завтра у меня полный рабочий день, суббота, и воскресенье у меня тоже такой. 3 девочки. Я что-то начала брать людей по воскресеньям, мне это не нравится. Совсем не нравится. Ну, это хотя бы бабки. Маленькое включение. Я вяжу носок 2, вот 1. Сейчас. Вот 1. Готовый носочек, его постирать, потому что он весь в кошачьей шерсти. 1 готов. Дело за 2, то есть резинка, тут лицевая гладь, пятка, все уже связано. Осталось сделать вот часть ступни и, соответственно, мысочек. Я связала 27 рядов из 60. Что мне нужно? Я ловлю себя на мысли о том, что я вот сижу, вяжу и засыпаю. То есть все это время, что я сижу дома, это где-то часа 1,5, наверное,
я вяжу, я связала только 17 рядов. То есть вчера связала 10, сейчас еще 17. И думаю, ё-моё, вроде быстро идет. Но как-то, блин, странно, честно говоря, очень странно. И я заметила, что, ну, вот второй реально носок, то есть я один такой уже сделала, эту технику, что ли, да, вязания я знаю. Тут дырки, что ли? Да, небольшие дырочки. Надеюсь, они скроются после этого. Технику я знаю, и второе изделие такое же, мне вязать очень скучно. Прям очень. Мне как будто и пряжа уже надоела. Ну, то есть, она симпатичная, она приятная такая-то. Я уже примотала. Надо будет это сделать еще раз. Мне так нравится теперь мотать пряжу, вообще безумно. Она красивая, она приятная, но вторая штука такая же, как и первая, ничего нового и интересного, и я уже все задолбалась. У меня есть еще вот такая, это из той же серии, но другого цвета. Я ее купила, она, кстати, как-то мягче. Я ее купила, чтобы вязать мужу носки, но я не уверена, что я буду вязать носки больше. Ну, типа, в ближайшее время, как минимум, точно. Может быть, сюда можно добавить какую-нибудь еще ниточку, типа шерсти или что-то вроде того, и связать более пушистые, объемные носочки, потому что у меня такой достаточно тоненький носок. Ну, то есть, совсем тонюсенький. Он теплый, то есть, если вот представить, что это варежка, он теплый, он греет, он немножко продувается, грубо говоря, дышит. Но вот я руку засунула туда, и теперь мне жарко. Короче, у мужа у меня ноги мерзнут сильнее, чем у меня. И я бы просто вот к этой нитке добавила бы еще одну и бы связала. Но надо подумать. Все-таки в моих мечтах научиться вязать реглан на плечевых изделиях. И я надеюсь, что хотя бы в скором времени я этим займусь. Я тут заказала набор спиц. Не чагу, не такие типа, не премиальные какие-то, да, версии, а просто то, что нашла на ВБ. Какой-то наборчик. Там несколько размеров спиц, и они типа сменные круговые штуки. Вот эти вот леска типа сменная. Есть стопоры. Ну, короче, должно быть приколдесно, должно быть удобно. Я раньше, вот как это по-русски без мата, короче, я очень принижала вязание на спицах. Я думала, что это, ну, как-то неинтересно, скучно. Хотя крючок сейчас меня тоже особо не вдохновляет. Мне нравится вязать спицами, и все. Я начала их заказывать, покупать. Это тоже из нового. Это спицы 10. Они полые внутри, и они безумно легкие. Хочу что-то на них связать, может, шапку. Нет, шапку нельзя на них. Ну, короче, что-нибудь. Это просто импульсивная покупка, потому что я никогда не видела спиц 10. Хотелось что-то объемное. Ну, надо подумать будет, что связать. Ну, это потом. Вот, пока... Ой, как я хочу сегодня закончить уже этот носок, он меня задолбал. Доброе утро. У нас сегодня суббота. Мой, по сути, официально последний рабочий день, но еще завтра. У нас идет снег. Нет ветра сильного. И очень симпатично выглядит. Типа он так медленно падает. У меня сегодня 4 девочки. Немножечко меня растрепало после шапки. Я уже все пришла. Сейчас надо будет включить гирлянду, закинуть инструменты, мыться, и у меня придет девочка. Мы растем. У нее маленькая такая собачка, старенькая уже. Женщина? Собачка. И вот она...
девочку отпилила, осталось 3. Нарисовали легкий френч, такой, какой ей нравится. Сейчас должна прийти другая девочка. Я не знаю, что будем делать с ней. Но у нее такие сложные ногти для меня. Ну, как бы долго делать. Не знаю, успею ли я после нее пообедать. Надеюсь, что успею, но пока что она опаздывает на минуту. Это много очень. Очень дорого, там просто цены не было, так бы я ее купила. Ой, не купила. А, то есть уже на кассе, да? Вот взял, вышел и убил. Пипец. Делали девочку, оказалось все в порядке. То есть без отслоек, без всякой, ну, типа, там чуть-чуть было, но не критично. И без дизайна, просто молочка, боже. 1000 лет меня не делали просто обычную молочку. Очень круто. Сделала гелем Nail Republic, ну, 3 жидкий, и топ он сверху типовой с калипсом молочный. И все, и в путь. 1,5 часа, правда, потому что там пока поболтали, пока то все. Ну, очень здорово, у меня еще время есть на обед. Я уже съела суп. Холодный, правда, ну как бы. Надо есть, надо питаться, нас теперь 2. И вот пью почти чай, ну, воду без чая, потому что у нас нет кипятка здесь, я не знаю, как его добыть. Ну, в плане воды нет, чтобы в чайник залить. Вот. Очень вкусная штука, треугольнички красивые называются. В фермере покупала, блин, у них вот этот бисквитик, он как будто вот вафельный бисквит, но он пропитался сгущенкой, так вкусно, вообще великолепно. Мне очень нравится. Сейчас кушаю, жду следующую девочку, у меня еще 2. Одна, ну вот, следующая точно с дизайном, и после нее вообще там что-то крейзи должно быть. Надеюсь, выживу. Потому что сегодня нужно будет еще ехать к свекрам. 2 раз отмечать день рождения свекра. Кушаю хоть. Длина, конечно. Ну, а зато Новый год более-менее окей. Так я 2 месяца Ё-моё, ты что сделала? Он отвалился. С кожей. Эта история умалчивает, да? Нет, у меня собака умерла. Я... Ту-ту-ту-ту. У тебя новый телефон? Нет, новый чехол. 2 недель, да? Ну, Так получилось. да. Ну ничего, это мы один тогда делаем. Собака, да? На витринах. Он, короче, на максимуме уже херачит. Доброе утро. У меня сегодня воскресенье. Последний, не очень рабочий день. И последний день влога. Поэтому вы увидите сегодня 2 девочек, 2 пары ручек. Не знаю, что получится. Я не выспалась. Сейчас приду в кабинет, расскажу. У меня девочка не пришла, расскажу. У меня там на заднем фоне мойка работает, поэтому извиняюсь. Вчера был 2-й день празднования дня рождения моего свекра. Мы кушали шашлык. Я после работы поехала сразу туда, они за городом живут. Ой, как я обожралась вчера, это что-то. Сейчас меняю фильтр на вытяжке. Ну, точнее, меняю салфеточки. Вчера, пока я была у свекров, мне написала моя подружка, говорит, смотрю твои влоги, это приятно, очень приятно. Она говорит, что хочет, чтобы, ну, хочет, короче, чепчик, черненький, с пайетками, ну, с блестяшками. Скинула мне референс, я посмотрела, это вот прям такие хорошие пайетки в нормальном количестве, реально черненькие. Ну, как бы черненький чепчик. Посмотрела уже пряжу сразу на Wildberries. Сегодня хочу сходить еще посмотреть в обычном магазине, который у нас тут есть. Какая пряжа там имеется. Может, там есть пайетки. Сразу потрогаю.
И будем с вами вязать чепчик. Плюс сегодня еще мне должна прийти моя бобинка. Кстати, угадайте, довязала ли я носок? Нет. У меня все нет времени, или если я сажусь за вязание, я начинаю хотеть спать. Жестко спать, прям сон такой меня настигает. Ну, и думаю, ладно, не хочу мучить себя сильно. Довяжу носок потом. А пока что будем разбираться с пряжей. Мне уже должны было прийти набор спиц. И я хочу посмотреть, что там как. Палец еще сильнее начал трескаться. Я очень надеялась, что снять ногти это поможет. Сейчас они такие смешные, без покрытия. Ой, и страшно, особенно вот этот. Но, блин, к сожалению, не помогает абсолютно. Наверное, придется снова делать, короче, маник, чтобы ногти себя хотя бы чувствовали нормально. Завтра иду на маникюр на эстетический, просто обработать кутикулу. И сегодня у нас с вами последний день этого влога, он выйдет, скорее всего, очень долгим. Надеюсь, вам нравится. Болташки мои, вязание, работа. Все в одном. Хочу отдельное видео про вязание именно снять. Ну это потом. Всем приятного просмотра этого дня. И давайте. Наши. Кинул телефон? Нет, новый чехол. У меня просто обычный чехол, который с магнитом сзади. Чтобы говорить можно. Позор. Не, нормально все. Позор на этого. Почему бы и нет? Приходи, ругай. Да, буду. Сначала буду вам помогать, чтобы вы там высыпались и так далее, а потом буду вас ругать.